Нормально посидели, охуенно вообще. В клуб сходили, я песни попела. Я когда вырасту, хочу спиться и умереть от пьянки. Охуела такую классную, блин, делать макияж, ничего себе, реснички, здрасте. Я занят. А ты где? И в пизде, и на велосипеде. Алейкум. Как дела? Что делать сюда? Друзья, ну я не знаю, что они туда кладут. Отрыв фляги, блядь, произошел, какая вкуснятина.